к нашей истории знакомства мы действительно с Константином познакомились на Майдане в первых числах декабря месяца. вот, Когда мы хотели взять интервью, одно из первых интервью на Майдане, нас закрикивали и говорили, что мы какие-то провокаторы и ему не давали сказать слово. Понимаете? Говорили, что профсоюзы все это волынец и надо все, что говорится на Майдане, узгодживать с волынцами. А что это не узгоджено, значит мы не имеем права. Так было? Да, к сожалению, так. И вообще я хочу сказать, конечно, позиция политиков, тогдашних позиционеров сегодняшней власти, вот как раз она и была тем знаменателем, знаменателем который указывал на то, что мы граждане, мы общественные деятели, профсоюзные деятели, мы лишние на Майдане, наше мнение никому не интересно из политиков. Вот, и я думаю, мы сегодня пожинаем полной мере Там же было такое, что в полной мере сказать правду, что происходило на Майдане, когда вот пела Руслана на Майдане, там были и другие артистки, например, та же Ирена Захарка, которая мне жаловалась, что вот, я хотела выступить, а мне вот песню про Вару и она львянка сама, хотела заспевать, а мне сказали, ні, мы, вы, мы, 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 мы не домовлены, мы не можем вас туда выпустить, заспевать. И были такие Дуже багато випадків, коли я навіть тоді з телеканала ТРК Київ вийшла, була в прямому ефірі, і така, знаєте, в українському одягі, така вночі, така розчервонівшися, така рада, що стільки людей піднялося, вийшли на Майдан. Думаю, зараз я піду туди до них, до сцени, і скажу, що от я вже в сурідному віці, в вишитий сорочці, хочу побажання якісь сказати для того народу, який стоїть на Майдані. Я дійшла до того, скажімо, Може, до тої майдани, мені сказали, а ви записувались? Кажу Ні. А треба попередньо записуватися, потім вам дзвонять, потім ви пишете коротко, про що ви будете говорити. А потім, вже, якщо дозволять керівники, тоді ми вже вас можемо випустити на сцену. Ми хочемо, щоб ви, наші шановні та знали, як насправді дійсно це все відбувалося. І е, такі громадські організації, дуже багато, казали, що в нас немає на Майдані лідерів. Вони були, їх було дуже багато цих лідерів, але цим лідерам не, да, не давали можливості проявитися, не давали можливості сказати вільного слова. Правильно? Ну, ета історія вже всім звісна. Всем... Ну не всім, не всім. Це відомо тільки тим людям, пане Костю, які були там на Майдані і які пробували yeah. дійсно дорватися до того мікрофона, воєвивлення якесь сказати слово. А людям загалом, українським людям, народу України, це невідомо. Це такі факти невідомі. Ну, парадокс заключається в тому, що в от політиків мы... хотели выйти к микрофону для того, чтобы предложить именно план действий, которого не было. Мы хотели предложить смысл Майдану, ради чего мы здесь стоим. Мы же стояли там не ради Яценюка, не ради оппозиции или власти. Мы там стояли, основная масса понимала, что смена лиц не должна коснуться вот этого Майдана. Нам нужны только кардинальные радикальные можно так сказать, реформы всей государственно-политической системы. И прежде всего, реформы эти нужно проводить с политической иллюстрацией. У нас прописан полностью алгоритм. Мы порядка 7-8 лет этим занимались. Целая команда занималась. Общественных деятелей, известных. Да? Вот. И основное условие и основной принцип этой политической иллюстрации. Ребята, все те, кто был во власти, во всех уровнях законодательной власти, кроме поселковых советов, последние 15 лет, все. Большое вам спасибо. Вы послужили стране и на 10 лет вы теперь поражаетесь. Доправились до того, что у нас отбывается. Да, Довели да, но... краину до того стану, который сейчас да, есть. Е. Да, и теперь, пожалуйста, вы поражаетесь праве быть избранными минимум как на 10 лет. Все, отдыхай. Мы заслужили это. И что это давало бы? Это давало бы прежде всего, это бы запустило социальный лифт. они этого испугались. Они этого испугались и почему вот когда я вообще как бы в запрете для, и для той власти, и для этой власти, да, то есть как бы запрет мне даже в громадском телебачении не показывают, потому что нельзя. Команда, все. и вдруг вы канал подошли и предложили. Интервью. Интервью. Я, честно сказать, даже удивился. удивился. Но потом, когда на нас с вами набросилась эта толпа, вы поняли, что нам не разрешают. Что там каналы только свои и можно показывать только то, что они хотят, чтобы показывали. На самом деле это действительно было так. Вот, я понял, что я не одинок, и у меня есть коллеги. В этом смысле. Так вот, я как бы почему сказал, что наверняка ну, да, многим эта история известна, вот эта приватизация сцены, приватизация Майдана, использование, постоянные попытки слить Майдан, продать Майдан, и только благодаря вот мужеству людей, которые там стояли, все-таки Майдан живет и сегодня. Понимаете, получилось что? Что те политики, которые в то время были оппозицией, использовали ту ситуацию, что народ уже вот так От того, до чего водочого даріла ця влада, до того довела, що люди дійсно глидарюють, що немає грошей на хліб, Дуже, що дійсно. люди сьогодні, переходячи на таку, скажем, як дійсність реалії наші, що вони сьогодні виходять, навіть кажуть, що вони за федералізацію України. А коли їх запитували, наші люди, колеги приїжджали туди, таких пожилих людей, а що таке федералізація? А бабушки кажуть, а ми не знаємо, нам дають по 200 гривнів, а в нас немає пенсії. Нам є мізерна. А ми тут покричали дві години, і нам кажуть, заплатили. І таким чином ми поправили своє становище. То виходить, що сьогоднішня літа політична настільки використовує і настільки людей тримає за бидло, Вибачте, за слово таке, яке продається, а люди продаються без виходу. Від того, що дійсно злиденне існування в нас в державі, це вже не секрет, що розграбовано все і в нас настільки все, скажемо, в такому стані. І виходить, і, і, і що цих же людей обвинувачують, там ж сволочі продалися. Тобто вони купують таким чином самі собі дорогу, як але дорогу в ад насамперед. Ну, страшно. Не сама дорога в ад, а страшно то, что нас они, они, тоже. они в этот ад и нас тащат. Вот да. сами бы шли, бог с ними, идите, ваше место там в аду. Но вся страна сегодня находится в аду. Вы коснулись темы сепаратизма и... От я оттуда, де раз... От скажіть, от ви приїхали з Луганщини оттуда? От у нас вже всі вважають, що там всі сепаратісти, прям вся пі, пі, Східна Україна, всі люди там вже сепаратисти і всі хочуть відділитися, і всі нас навіть киян вже не кажучи, вже що за Львів'ян, вважають бендеровцями, які їх там будуть вирізати чи вбивати. Там дійсно такі відбуваються події. Там все намного сложнее. Абсолютное большинство не желает отделяться от Украины. Я являюсь переговорщиком между, со стороны общественности, между так называемыми сепаратистами, которые конкретно, скажем, в Луганской области захватили здание СБУ, теперь уже оба администрации, областной прокуратуры, вот, с оружием в руках вот, и вот вывод я сделал такой я общаюсь с, с ними э, и не только луганскими и донецкими вот. и э, когда мы говорим на одном языке, то есть о том, что вот э, я был здесь на Майдане я за справедливость за единую Украину за закон, ну и далее по тексту начинаем разбираться чего вы здесь делаете? Они тоже за это стоят. Они тоже хотят... Быть, они, они просто стоят. хотят жить по-человечески. Но э, вот это их желание, может быть, где-то оно не, не такое, знаете ли, там, скажем, э, видное и привлекательное, как здесь было, да, в Киеве. Но это желание жить по-человечески. Не с котами жить, а вот именно как люди, да, вот. Местные кланы, спасая себя, уводя себя от ответственности, тот же Ефремов, тот же Ахметов, те же преступные группировки, которые, скажем, для всех нас... Маскируются ма под народ. Даже они не под народ, я бы сказал, больше маскируются, а играют в спектакль, что они оппозиция и власть, а на самом деле это одна и та же банда. Да? Так вот, на Донбассе произошло что? Там просто вот клан Донбасса, используя желание жить по-человечески народа, начал шантажировать другой клан, который представлен Турчиновыми, Яценюками и так далее. Мол, у вас свой майдан был. А, а, вот, сво... у нас будет а вот у нас свой. Но там перегнули палку, людям выдали оружие, видимо, для картинки, а дальше потеряли как бы, контроль над всем этим. Ну, мы как людям чем... выдали оружие, Константин? Ну вот все эти захваты э, админа э, зданий, да, там, СБУ, это все э, искусственно. Это картинка. То есть я видел, как это делалось, милиция ушла, двери открыты. Люди зашли туда, там, как бы, вот и захватили. То есть это все искусство. Дальше им выдали оружие. Там же начальник областного СБУ открыл оружейку, выдал, они сами об этом говорили, в Ютубе даже есть интервью. Вот, бронежилеты. И... Всем желающим. Нет, те, кто зашли в СБУ, те, которые типа брали СБУ. Да, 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 да. А их озброили людей. Да, и вот кто это, это власть делала. Поэтому я хочу сказать. Хорошо, а кто эти люди, которые пошли, как вы говорите, и им дали руку? Кто это? Это россияне, это чеченцы, это местные жители. Кто эти люди? Это изначально мы говорим сейчас до того момента, когда был потерян контроль, да? uh -huh. это изначально проект, проект местных кланов. Там использовались местные люди, причем э, использовались непростые люди, работники прокуратуры, uh -huh. СБУ, бывшие милиционеры и так далее. То есть э, это ну, не те, которые там просто болтаются по улице. Вот. Люди, знающие и понимающие, что они делают. А вот дальше... То есть они хотели сыграть такую роль, такую картинку, как Майдан-2, только на сходе Украины. Да, да, и тем самым, значит, шантаж суть, местной шантаж, власти, да, уже сегодняшней влады. Да, суть шантажа бежалную. заключался в следующем. Это наша территория. Вот видите, мы сделали, а тут вот она. А дальше будет еще хуже. Поэтому все уголовные дела, нас прекратить, никаких иллюстраций, это наша территория, это наши рабы, и пожалуйста сюда не ходите, мы сами знаем, и все, система должна остаться вот такой, какая есть, вот, ну, а, как бы, картинка получилась, да, и в Донецке, и дальше, ну, а потом, как бы, в этот процесс, не случайно, я думаю, принялась Россия, Москва, по своими специальными уже. Как бы, что вы имеете в виду по словам ⁇ не случайно ⁇ Я могу как бы... Ваше, а... Мнение, а, да, да, свое ваше мнение, мнение, да, свое мнение. Я думаю, что все-таки изначально была договоренность, и я уверен, и мне, что эта договоренность шла от представителей бакивщины и официальной Москвы. И, собственно, поэтому и был сдан Крым. Крым. То есть, за Крым вы так думаете. Да. Вот. А дальше э, мы ждем выборов. Значит, в этой ситуации э, началась межклановая борьба. Вот. Одни боролись за так, участие в этом беззаконии, вторые пытались там, доказать им, что вот они как бы сверху. Вот. И, и здесь, видимо, выполняют договоренности. Значит, э, для того, чтобы... Ну что такое ну, как бы население? Ну, вышло, ну, покричали, да, а должен же быть моторчик какой-то. Вот этим моторчиком послужили спецподразделения, которые по-взрослому начали работать. То есть, как бы правильно понимая, как это делать технологически. Вот. Ну а когда уже разоружили склады с оружием и раздали всем, и прежде всего кому, криминалитету. Вот тогда уже ситуация как бы поехала в совсем в другую сторону, вот, и тогда уже э, пошел процесс серьезного... Отношения. Они начали рассказывать, что это местная самооборона, на самом деле, да. а вооружали тех людей, которые желали принимать участие да. в таких действиях, да? Но вопрос их то не так уж и много. Здесь проблема в том, что подменяя вот истинное положение дел, да, под какие-то шаблоны масса людей не разобравшись что произошло даже мы можем понимаем как бы наблюдаем анализируем вот, увидели увидели в этом процессе отдушину. и вот первый, первый аргумент был какой даже не с не, не факта что мы плохо живем вам можно было на Майдане захватывать, сжечь, а чего нам нельзя? Понимаете? То есть вот она Свобода. там. Да, да, вот оно появилось. Такое. А, а, а кланы им разрешили, то есть они сказали безнаказанно. Гарантирую. А делайте. людей и так достало уже? А, а их достало и и люди вышли. Э, а они, они думают, что таким путем покажут дадут знать про да, себя, да, да, что да, на да. них обратят внимание, что вот. что начнут выполнять их какие-то законные э, до, э, на, на первый момент требования, потому что потом понятно, что все начало выходить из-под контроля. Э, очень важно заметить, что они эти люди на Донбассе одинаково проклинают. Как Януковича, так и Тимошенко, так и Порошенко, так и турчина То есть, в принципе, всю систему эту гнилую. Вот они вышли. Но тут уже включаются специалисты, которые понимают, что вот оно забурлило. И э, вот злой гений нашей Компартии То Кумпартия, есть Компартия, она подстрекала людей там, вот да? Вот это она сыграла... Вою я за свой лекторат, э, да? Нет, они уже работали в комплексе олигархи, компартия, вот эти политические партии, там официальная или неофициальная Россия, да, вот как бы вот там уже пошел процесс, э, уже там совершенно другая игра пошла, то есть там уже не уже как бы не до шантажа было, то есть то есть с одной стороны и люди, которые вышли на улицы, они уже стали бесконтрольными. То есть у них свое мнение появилось. И вот здесь, в эту благодатную почву начали сеять коммунисты. Вот эти все мифы о бандеровцах, о правом секторе, это их работа, это использование вот этих бабушек, дедушек, которые там как бы слухи. Да? Вот, То есть истерия да, такая, да, не так да, да, И уже э, вот эти искренние раны, в которые вышли. Они, им уже показали, где враг. И вот тут уже случилось то, что случилось. То есть люди реально поверили в то, что идет враг, и родную землю нужно защищать. Иначе будет то, что было, ну, а тут рассказывают им, что может быть. Там, и Валили, да, везали, да. и вот везли. здесь это очень и, ими искусно используется до сегодняшнего дня коммунистами да и уже как бы народ уже бурлит и да, дети бандеровцы и так далее вот а что делают э, кланы в это, время? в это время они используя <связывающие> вот эту ситуацию руками э, той той же армии юго восточной возбужденного <связывающие> не, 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 скажем не по здоровому возбужденного населения, <клев> пытается избавиться от э, э, лидеров общественного мнения. Э, -то... То есть не, не дают точно так же, как и в Киеве на Майдане. Нет, не, хуже, нет. Хуже. Я, не, я... Тут, тоже, тут тоже не давали проявитися лидерам. Я, я о другом говорю. Так. Я говорю об уничтожении физическом уничтожении активных граждан просто я говорю сейчас о смерти, убивают то есть конкуренты вот территория, вот клан на сегодняшний день я там представляю независимые шахтерские профсоюзы правозащитные организации коррупционные эти все вещи естественно я представлен правозащитными организациями в первую очередь да? это те которые как бы постоянно держат на пульсе вот эти моменты все и мы же конкуренты для них. И стал вопрос, здесь в Киеве Майдан, вот здесь, тут выборы президента, дальше местные выборы, нужно как бы удержать территорию. А тут появляются люди, которые встают и смело говорят, ты подлец, ты вор. И начинаем как бы, я как публицист пишу, значит это все выходит сейчас благодаря интернету, ты же ничего не спрячешь. Поэтому, допустим, сразу же общественных деятелей местная власть, а местная власть это местные клады, да, называют бандеровцами, называют правым сектором в надежде на то, что вот это население просто придет и битами забьет. Ну, ну война, ну гражданская, да. Ну, вот. И когда, допустим, если допустим, касательно нас, народ еще как-то знает нас, да? не получилось. Тогда сейчас пошел процесс, там, скажем так, подводить к нам представителей, ну, бойцов Южно-Восточной армии. То есть мы там срываем референдумы, мы вот ну, такие, да, посылы. Вот, в итоге... Жить там страшно, йдеть Он стоит в фізичському фізичській розправі над активними гражданами. Вот, ну, удалось... Патріотично налаштованими да, людьми. Да, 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 які да, за те, щоб держава наша була єдина, за те, щоб ми не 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 вла не влаштовували якісь федералізації, відділення територій, так? Да. Вот. Поэтому... в этой ситуации, вот, к сожалению, пришлось заниматься вывозом семей целых. Вот, у нас людей таких много. Вот. Патриотично на что? Вы? Да, да. Просто многие... Ну, Несмотря не, на не, каком не, не, языке не, разговаривают. Да, такие. да. И просто многие молчат, ну, как бы публично не высказывают это. А те, которые публично высказывают, за ними уже. вот, вот сейчас... Благодаря моим друзьям из, из Майдана вот, надо прям немедленно вытаскивать э, семью, э, там, трое маленьких деток, э, э, скажем, глава семьи там останется, вот, а жену и детей надо сегодня немедленно. Чтобы он сюда, не боялся сюда, за ее жизнь. Да, то есть сюда везти, тут ребята подключились, как бы помогут. То есть вот что на самом деле происходит. И по-славянскому вы видели, как расправляется с теми, кто говорит на флаг Украины, о том, что он государственный флаг, да, значит, нельзя это говорить, смерть. Вот, вот, вот то, что происходит. То есть сегодня эта территория беззакония превратилась уже в территорию страха. Территория беззакония превратилась в территорию да. страха. И это эксплуатирует, к сожалению, не только местные олигархи, но и теперешняя власть. Все это нагнетание истерии. Да, все это ну, к большому, будут... да, большому ну, к сожалению, слова не подходит, да, я даже не знаю, как это сказать, но все это попахивает технологией перед выборами. То есть у нас уже... Истерия такая. Когда-то, когда перед выборами, я помню, Тимошенко, когда она была премьер-министром, у нас был ажиотаж по птичьему грипу. У нас говорили, что все, мы уже все заразные, и надо тогда все выкупали все, все лики в аптеках, было Швидко викуплені і ці зустрічання самолітів аеропорту з ліками, яке спасання українського народу була така нагнітання, історична обстановка. А зараз ця обстановка в нас. В державі зв'язку з тим, що все, в нас вже будуть розстрілювати, в нас вже буде війна, і людей відволікають таким чином від соціальних, від економічних, від фінансових питань. Коли панує зона страху, саме зона страху, коли ми переступили зону беззаконня, а ми її переступили, тому що саме зона беззаконня зараз панує слово зона. Зона страху і зона беззаконня. І коли оця грань переступлена і людина. Боїться за життя близьких, за ді... життя дітей, за те, що їм грозить смерть в повному смислі з цього слова. Звичайно, люди тоді починають боятися і починають діяти якось е... досі не так, якби не... Не... не трезво, скажімо, розсуждаючи, а спонтанно зашугані і людей розділяють наших саме таким чином е... штучно. Понимаете, и вот за здесь... технологией. Это политические технологии, это... олигархические. Как вы думаете, на вашу думку, Я... почему так? Вот смотрите, на сегодняшний день, мне кажется, что ни один политолог не, может, не скажет, что будет завтра и что будет через час. Дело в том, что, вот, на мой взгляд, ситуация вышла уже из-под контроля тех, кто задумал это. С печи его контролю, пане Прежде всего, вот, местных кланов. Я называл этих людей. Вот. І... Це політ так званої політичної нашої еліти, політично олігархічної, да, да, так да, да, це є, да. це є представники місцевих кланів. Це сьогоднішня наша політично олігархічна еліта. Будемо говорити так, як воно є, так як ми маємо розуміти. Бо що таке клани? Клани це якісь бандитські угрупування. А нас сьогодні очолюють олігархи взяли владу в державі і вся політика, всі політики політичні партії сьогодні, ті, які представлені владі, Верховній Раді, вони всі, абсолютно всі, до, до єдиного е, олігархічні. Ми це прекрасно розуміємо, бо навіть е, патріотичні сили не можуть нічого протистояти протидіяти їм, тому що така система, така схема зроблена. Що патріоти, отакі, от як Костянтин Ільченко, а таких людей дуже багато на Майдані ми бачили. Ми поважаємо цих людей, і звичайно, нам треба протидіяти Цьому і люди наші, ви, наші, шановні українці, другі наші із Сходу, і з Заходу, і з Півдня. Ви повинні розуміти цю ситуацію, аналізувати її і думати думати головою і дуже уважно спостерігати над тим, що відбувається, і в жодному разі не піддаватися на ті провокації, на ту істерію, на те нагнітання, в яке нас з вами хочуть втягувати. Не хочуть, а втягують і систематично це роблять, і роблять, щоб ми боялися. Бояли... Сусідів, боялись один одного, підозрювали один одного. І ця істерія, вона вже настільки нас виснажує. І ми з вами насамперед повинні розуміти, що якщо ми з вами самі не зупинимо це, ніхто ніколи нам не допоможе. Ні Америка, ні Європа, тим більш Росія. Всі хочуть нас використовувати як ласий шматок землі, ласий шматок території і наших. Людей і бачать як робочу силу, як рабів, які повинні працювати на плантаціях наших олігархів, так званих, на їхніх заводах, за копійки, за гроші, які вони з нас з вами вже настільки затягують зашморг, що людям дійсно нема куди диватися.